Погоди, я хочу показать всем, на чем я еду. У меня есть все, что нужно для хорошей жизни. Кто еще не увидел, мы едем далеко и надолго, а именно на пруд с ночевка. Это новый влог на моем канале. Это Никита и это Данил. Все, ура, влоги появились, и мы едем дальше. Что-нибудь видно? Два одеяла на себя и под себя, потому что в палатке спать жестко. Котелок, жрачка, мангал. Ну, мангал не видно. Мой рюкзак с камерой, две палатки. И Никитина хата. Меня оставили здесь. Так, это бензин или лимонад вообще? Фокус. Фокус. О, лимонад. Это... ни в каком случае это не реклама. Давайте сядем. Кайф. Что я могу сказать? Надо попить. В общем, как я обычно люблю делать на камеру. В общем, мы привезли гитару. Мою гитару, которая древняя и сломанная. Гриф у нее там по-жопски закручивается. И я думаю, будет кавер. Я пока еще не знаю какой. И будет ли он вообще. Если его не будет, понятное дело, этого видоса не будет. Кавер будет во влоге. Нет. Вкусный очень лимонад. Его нет уже. Вот. Бам! Давай, рассказывай истории какие-нибудь. Там страшные истории. Было, короче, один раз. Ой. Это. Было ой. Страшно. Ну все, ты хлеб свой, впрочем-то, просрал. Пошли мы как-то в лес. И ставили палатки 3 часа. Угу. Ставили палатки. И вдруг нам из стороны другого леса Ха, смешно ему. Почудились два беса. кто-то крикнул: вы лохи. Ага! И мы такие: а-а-а! Никита, но он же ребенок. Ну чё ты пугаешь? Кстати, насчет палаток. Мы реально ставили их очень долго. Вот они, вот они, вот. И вот вторая, впрочем. А сейчас времени 12 ночи. У меня осталось 17%. Впрочем-то, на природе это не так важно. Там стоит мотоцикл. Срачельник. Компу 13 лет. Год. Ух. Ты ух тоже. На этом просто осталось очень много файлов. И смотрите, какое безопасное извлечение. Я слишком опасен. Вот. И сейчас мы идем гулять. В общем, сейчас я хочу вам рассказать о том, как мы все-таки ночевали в палатках, там, в природе, в общем. Ну, поняли. Снимать, как вы видите, мне было некогда. Потому что мы приехали часов в 7 или 8 только к пруду. И была такая жопошная темнота, что просто... Даня, в общем, включил свет на мотоцикле. И мы с горем пополам, потому что никто из нас палатки такие собирать не умел. Еле-еле собрали. Сначала одну, потом вторая нам далась абсолютно за 5 минут. Все, разжигли костер, мангал, все хорошо. Посидели. Я, кстати, вообще не спал. То есть посидели нормально, все разошлись по палаткам. Так. Все разошлись по палаткам. И
пацаны легли спать. Я такой лежу. Да блин, да что за дела? Почему я не могу уснуть? И в итоге я поспал минут 40 от силы. Записал клевенький таймлапс. Вы его увидите. И как вы видите, это влог в Summertime for Me. Он упал. Нет. Вот. Summertime for Me. Этот влог последний. Прикиньте, 3 влога за все лето записать. Ну камон. Ну уж простите. Я просто живу в селе, и мне нечего уже снимать. Ну, видосики все равно есть. Так что... Я, кстати, уже студент. 30-го... Ну, если вы еще не смотрите, 30-го я еду заселяться в общагу. И все. Я студент. Буду жить в общаге. Вот. Все, смотрите дальше. Йоу, едем к телочкам! Нихера, чуть не вылетел! Едем от телочек. Да ладно, шучу, мы просто катались. Немножко релаксации. В принципе, это хоть что-то, что можно впихнуть во влог. Вот. Пруд и вот. И все. Пока за окном фонари, этой ночью мы короли. От заката и до зари, лето снаружи, лето внутри. Пока за окном фонари, этой ночью мы короли. Смотри, опять ничего не видно. Олегчики, я чупигурек. Сейчас все поймут, что ты какой-то дурачок. Давай скажи что-нибудь классное. Меня все равно не видно. Какая разница? Поэтому... Тебя в начале влога было видно. Братья и мои сестры. Так. Homo sapiens. Итак, Так. цепочка распилась. У него есть цепочка. Да. Да. И все. Много что сказать. Давай только поменьше мата. Не, ну как бы это легко сказать. Тогда вообще ничего не сказать. Пойди, молча говорить. Я умею. Заткнись и говори. Классная история. Там солнце, блин. У нас специально... Да почему? Да. Почему? Короче, познакомьтесь, это Саня. Привет, ребята! Мой зам. Да, это я. Вот, и сейчас мы тупо учим сценарий. точнее. Я учу сценарий, он не учит. Я учу его учить сценарий. Скоро на моем канале выйдет первое такое, более такое, бляха-муха, как сказать-то. Первое видео такое информативное, не то что мои те 4 видео про игру. В общем, вот перед вами сценарий, но я его, конечно, показывать вам не буду, читать не буду. Все будет у меня на канале, когда мы смонтируем и выложим видео. Вот пока я буду учить сценарий, потихонечку будем снимать. Будем снимать, конечно, не с самого начала, где нам удобно. Ну, в общем, это не так важно знать. В общем, ждите видео на канале. Борис даст ссылку, да, в описании на мой канал. Кстати, у тебя ссылка уже знаешь, где там у канала, как на мой канал заходишь, там справа так. Да? Да, и ты там есть. А что я там делаю? А я тебя добавлю. Ну, давай потихоньку попрогуляемся. Типа My Friends. Да, там типа такая фигня. Да, да. Я в этом ютубе новичок, поэтому... Я типа тоже не старый. Да, у тебя подписчиков больше в 10 раз. Нифига. Ну ничего, друзья, подписывайтесь на мой канал. Возможно, когда я обгоню Бориса по количеству подписчиков, я сделаю какой-нибудь интересный конкурс. Надеюсь, вам понравится. Но это не точно. И лазайте в группу Посталипсис Сказка Духа.
Мы все-таки... Как он любит говорить, покупайте DLC Посталипсис. Я, кстати, еще практически ни разу не говорил в своих влогах. Он вчера это говорил на репетиции. Да, ну покупайте DLC Посталипсис, это того стоит. Это годная реальная игрушка. По крайней мере, она даст вам понять, когда вы будете играть уже в основную часть игры, она даст вам понять, какие-то секреты раскроет, покажет пасхалки основного сюжета. В общем, упростит вашу жизнь в плане того, что вот вы будете проходить основной сюжет, и вы будете задаваться вопросом, как главный герой вначале появился в лесу, почему именно его выбрал шаман и так далее. Ну, это если вас будут волновать такие вопросы. Но советую вам в эту игрушку поиграть, хоть она и небольшая, по количеству игрового времени. Сюжета, да, по количеству игрового времени. Но все-таки не зря проведете время. Я вот так вам скажу. Потому что частично сюжет писал я. В общем, давайте смотрите дальше и забегайте на сайт и группу игры. И на мой канал. Да. Вот. Говори, что? Я даже не знаю, с чего начать. Мы записали первую страницу сценария. Да, и довольно, кстати, быстро. Я не думал, что будет так быстро. Да, и самая, наверное, большая проблема это в монтаже. Потому что у меня, как вы знаете, сгорел монитор, и на моем компьютере мы должны монтировать. Я надеюсь, что скоро эта проблема решится, и уже скоро это видео будет смонтировано и выпущено для вас. Мне кажется, что оно будет, ну, такое, не сказал бы я, что оно будет актуальное, потому что пока мы будем монтировать, может быть, там уже тренды поменяются, все такое, но не то чтобы сама идея, но ну, чисто, как так объяснить, чисто вот обратиться к этому с юмором, и мы надеемся, что вам это понравится, очень понравится, ну, не зря убьете время, так скажем. Да, ну вы сами понимаете, что у нас не как у Дружко, там грандиозная компания, камеры там не за миллионы. Мы сначала делаем пародию. Ну да. Мы очень надеемся, что вам понравится. И если вы нас поддержите, мы, может, будем снимать что-нибудь, не то чтобы прям копию какую-то, да, ну, так сказать, будем снимать что-нибудь более-менее похожее. Так же с юмором, тоже что-нибудь, ну как, чтобы, не знаю даже как объяснить-то, попробуй объяснить. В общем... Что-нибудь информативное. Да, Вот и с юмором. Информативно, с юмором, в общем, мы уже сколько раз одно и то же слово повторили, словосочетание, ну вот, как-то так, посмотрим. Повторюсь вот еще раз, да, очень надеюсь, что вам это понравится. Я тоже надеюсь, потому что труд, наверное, будет вложен большой. Особенно в монтаж. Да, особенно в монтаж. Я 2 дня писал сценарий. Посмотрим. Ну вот, Борис вот уже сказал, что мы одну страничку уже как бы отсняли. Буквально даже, наверное, с первого дубля. Но некоторые там бывало не получались. Но по сути все нормально. Пока мы идем по плану. Ну, это хорошо. Это хорошо. А вы продолжайте смотреть влог дальше. Ведь он на этом не заканчивается.